Не знаю. Во всяком случае, это зеленый мост, по которому надо пройти не дыша. Не дыша. И вот сейчас я по нему пройду. Сейчас вы увидите, как я иду и дойду ли я до конца. Итак, зеленый мост. И пошли. Jeszcze raz. Jedzenia nie zostało. Ile jeszcze do zwiedzania? Zobaczyłeś tego Rumuna? Так, легко.